Well, what I'm going to talk to you about today is really an incredible story. Сегодня я хочу рассказать вам по-настоящему невероятную историю. И я надеюсь, что после окончания моей презентации, покидая этот зал, вы будете думать о тех возможностях, которые компания Nu Skin создала для вас. Итак, мы поговорим о компании Nu Skin как о настоящей анти-эйджинг компании, которая занимает лидирующую позицию в антивозрастной индустрии, потому что у нее есть реальная возможность изменить всю эту индустрию. Если вы думаете о том, чтобы присоединиться к компании, которая доминирует на рынке, подумайте о том, какие огромные долгосрочные возможности это дает всем вам. Если мы говорим о продукции Nu Skin, мы говорим не о простом усовершенствовании антивозрастных средств. Мы говорим о настоящей революции. Мы говорим о взрыве, в котором вы все можете принять участие, если вы разделяете наше видение. Если вы не разделяете, этот поезд промчится мимо, и вы не сможете получить прибыль от того, что придумали ученые Nu Skin, от того, что мы сделали, чтобы дать вам так называемую технологию AgeLock. Когда вы создаете продукцию, вы должны создавать ту продукцию, которую люди хотят покупать. И я думаю, когда вы разберетесь в том, что именно люди называют антивозрастными средствами, вы поймете, что наша продукция создана для того, чтобы быть желанной для всех, а не только для небольшой части населения. Вы действительно можете говорить обо всех. Не только здесь, в России, но и во всем мире люди выиграют от использования нашей продукции. Посмотрите на график. Он говорит о том, что население России стареет. Каждый год население становится старше. На самом деле, в 2025 году 1 из 5 россиян будет старше 65 лет. Подумайте об этом. Разве это не возможность для вас? Разве это не говорит о том, что если вы присоединитесь к бизнесу Nu Skin, то круг ваших клиентов, покупающих антивозрастную продукцию, будет становиться все шире и шире? И это происходит не только в России, это мировая тенденция. Если посмотреть на эти цифры, то можно увидеть, что к 2013 году объем продаж антивозрастных средств вырастет до 300 миллиардов долларов. Это огромная цифра. Почему я говорю вам об этом? Потому что если посмотреть на бизнес Nu Skin, то можно увидеть, что вы получаете 40-42% от каждого доллара, пришедшего в компанию в результате продажи продукции. Другими словами, есть рынок размером в 300 миллиардов долларов, и мы хотим занять, предположим, 10% этого рынка. Мы не просим много, только 10% от 300 миллиардов. У нас есть оборот в 30 миллиардов, и 42% от этой суммы перетекут в ваши кошельки. Это огромная возможность, это мегатренд. И поэтому я думаю, что когда вы смотрите на эти цифры, вы видите блестящее будущее, прекрасное будущее для всех вас. Когда вы в конце концов разберетесь и сможете построить бизнес и приумножите свое благосостояние благодаря возможностям Nu Skin, мир действительно окажется у ваших ног. Когда вы смотрите на новых людей, которые подняли руки и сказали, что это их первое мероприятие Nu Skin, и они в первый раз слушают историю Nu Skin, спросите себя, почему вы здесь? Почему вы сидите в этом душном зале и собираетесь сидеть здесь еще 3 часа и слушать нас, говорящих на английском языке, которого вы не знаете? А причина заключается в следующем. Каждый из вас мечтает о стиле жизни и свободном времени, которое вы можете получить с помощью Nu Skin и сможете сами контролировать. И именно это толкает вас вперед. Что бы мы ни говорили о нашей продукции, о наших маркетинговых планах, в итоге все приходит к этому скромному предложению от Nu Skin – возможности изменить стиль жизни. Разве это не то, чего вы хотите? Не то, чего хотят все? И именно поэтому вы сидите в этом зале и слушаете нашу историю. И я надеюсь, что вы будете помнить об этом постоянно. Наш компенсационный план, который я упоминал, и новая антивозрастная технология, которую мы разработали в Nu Skin, дают вам невероятные средства, о которых вы можете рассказать людям. Вопрос не в том, захотят или нет, а в том, что именно выберут. Наша технология AgeLock существует эксклюзивно в Nu Skin. Вы нигде больше не найдете такие средства. Наша продукция создана для того, чтобы поддержать то, что вы делаете, чтобы поддержать возможности построения бизнеса. Некоторые из вас слушали наших ученых, приезжающих в Россию, в Москву и рассказывавших вам о научных технологиях. Они очень подробно говорили вам о нашей науке, о том, что и как мы делаем, о работе 75 ученых. Но хотя некоторые и могут понять научные объяснения, многие из вас, сидящих в этом зале, не изучали науку. Так что же мы пытаемся донести до вас? Что мы подразумеваем, когда говорим о том, что мы занимаемся наукой? Что мы имеем в виду, когда говорим, что Nu Skin компания, основанная на научном подходе? О том, что все наши продукты имеют научное обоснование? Что мы на самом деле хотим вам сказать?
Есть 4 вещи, которые мы вам обещаем благодаря нашей науке. Во-первых, когда мы создаем продукт, он обладает высочайшим качеством. Это продукт, который создается в соответствии с неизменными спецификациями. И благодаря им продукт, который вы получаете сегодня, может быть произведен через год, через 2 года, через 5 лет, в любое время. Потому что у нас есть спецификации. Это качество, как мы его определяем. Второе обещание, которое я могу дать относительно нашей продукции и науки – уникальность и эксклюзивность. Мы не выпускаем продукты-подражатели. Другими словами, мы не копируем наших конкурентов. Наша продукция доступна только вам, и это единственное, благодаря чему ваш бизнес может расти. Никто не сможет достать такую продукцию в другом месте. Наши конкуренты говорят удивительные вещи о своих товарах. Они говорят и говорят, потому что говорить это дешево. Фактически говорить ничего не стоит. Мы не только говорим, но мы и подтверждаем эффективность нашей продукции. В этом заключается обещание нашей науки, обещание инноваций. Третьим пунктом является безопасность. Наша продукция тестируется самым тщательным образом, и каждый из наших продуктов, будь то средство для ухода за кожей или будущий AgeLock продукт, является абсолютно безопасным. Когда мы разрабатываем совершенно новый продукт, я первый, кто его пробует. Потому что я должен быть уверен в том, что могу посоветовать моей бабушке любой из продуктов New Skin или Formanex. Если я не могу посоветовать бабушке какое-то средство, значит я не уверен в том, что оно безопасно, и значит New Skin не будет его продавать. Четвертое обещание касается эффективности. Наши научные исследования дают возможность убедиться в том, что наша продукция эффективна. Даже если вы не захотите присоединиться к нашему бизнесу или создать свою структуру, вы останетесь нашим клиентом, потому что однажды попробовав нашу продукцию, вы никогда от нее не откажетесь, так как наша продукция эффективна и безопасна. Позвольте мне пояснить, что я имел в виду, говоря о компании, основанной на научном подходе. Мы были первой компанией прямых продаж, основавшей 3 научных исследовательских центра. 2 в Китае и 1 в США. Мы были первой компанией, которая провела клинические исследования мультивитаминного комплекса, названного LifePak. Впервые компания прямых продаж инвестировала в клиническое исследование своего продукта. Мы первая компания, создавшая биофотонный сканер. И мы первая компания, которая показала с помощью этого сканера, почему прием LifePak эффективен. Принимая LifePak в течение 30 дней, ваш антиоксидантный индекс, измеряемый сканером, обязательно вырастет. Мы были первой компанией прямых продаж, спонсировавшей Олимпийские игры. Знаете, почему нам разрешили спонсировать Олимпийские игры? Потому что мы протестировали все наши биодобавки Formanex и убедились в том, что они не содержат запрещенных Международным Олимпийским комитетом ингредиентов. Мы доказали МОК, что наши биодобавки может принимать любой спортсмен. Мы стали первой компанией, разобравшейся, как гены регулируют процесс старения, и как мы можем создать средства, помогающие генам работать лучше, чтобы сохранить вашу молодость, ваше молодое самочувствие, вашу молодую внешность. Мы создали это средство. И эта технология, которую мы назвали AgeLock, изменит все, что может сегодня предложить вам антивозрастная индустрия. И поскольку я уже упоминал биофотонный сканер, посмотрите, как он выглядит. И обращаясь ко многим, впервые пришедшим в этот зал, хочу сказать, если вы еще не прошли сканирование, обязательно сделайте это. Вы узнаете о своей антиоксидантной защите. Тестирование занимает всего 5 минут, оно не требует никаких усилий. Все, что вам надо сделать, приложить руку к сканеру, и вы будете знать, насколько хороша ваша антиоксидантная защита. Ни одна компания не предлагает такого. И это на самом деле научный прибор, оцененный и одобренный многими учеными-профессорами по всему миру. Недавно в России появилась Эстера. Это средство мы создали специально для женщин в период менопаузы, для женщин старше 40 лет. Это особенный продукт, и он содержит ингредиенты, которые помогают восстановить гормональный баланс у женщин. Это очень особенный продукт. И повторяю, мы провели научные исследования, чтобы подтвердить это. Основная причина, по которой женщины испытывают некоторые неудобства с возрастом, заключается в снижении уровня эстрогена. И Эстера позволяет нам поддержать уровень эстрогена у любой женщины. Поэтому с возрастом они не будут страдать от многих симптомов менопаузы, связанных с потерей эстрогена. Кроме того, есть еще одна серьезная проблема, относящаяся именно к женщинам. Потеря костной ткани, связанная со снижением уровня эстрогена, или, как мы это называем, уменьшение плотности костной ткани. А когда кости теряют плотность, они становятся хрупкими и возрастает риск переломов таких костей. Итак, что нам дает Эстера? Уверенность в том, что потеря костной ткани при приеме Эстеры сократится.
Таким образом, вы можете сохранить и поддержать ту крепость костной ткани, которая была у вас до начала снижения уровня эстрогена. Другими положительными свойствами, связанными с сохранением уровня эстрогена у женщин, являются защита сердца, предотвращение онкологических заболеваний, а также риска возникновения тромбов, которые являются очень опасными. Итак, мы говорим не об одном или двух продуктах. Мы говорим о технологии, которая позволит нам создавать антивозрастные средства в ближайшие 10 лет, если не больше. Теперь о технологии AgeLock. И еще раз я хочу представить вам доказательства, которые нас так волнуют, благодаря которым AgeLock была принята во всем мире как очень сложная и волнующая технология, содержащая множество открытий. Все наши открытия защищены более чем 60 патентами. На каких бы научных конференциях наши ученые не говорили об AgeLock, их всегда награждают аплодисментами. На данный момент наши ученые получили уже 2 награды за технологию AgeLock, и мы опубликовали множество научных работ, посвященных AgeLock и тому, как мы пришли к открытию генов, связанных с процессами старения. Мы действительно международная компания, которая получила признание благодаря своей выдающейся работе над инновациями при разработке новой продукции. До появления AgeLock мы размышляли о старении, но это было похоже на то, как моя мама говорила: мы ничего не сможем сделать со старением. Мы рождены с нашими генами, и эти гены будут контролировать всю нашу жизнь, и ничего с этим не поделаешь. Она говорила: если ты родился некрасивым, то ты всю жизнь будешь некрасивым. Но все изменилось благодаря технологии AgeLock. Теперь мы знаем, как контролировать наши гены, как влиять на них, чтобы сохранить молодость тела. Теперь стало возможно с возрастом чувствовать и выглядеть моложе. Через 12 месяцев, начиная с этого момента, вы станете на 1 год старше. Но вашему телу, здоровью вашего организма, тканям вашего организма не обязательно стареть на 1 год. Вот о чем мы говорим, говоря об AgeLock. Мы говорим о том, что мы можем позволить организму оставаться молодым, несмотря на течение времени. Что такое AgeLock? У нас есть 4 веские причины для восхищения AgeLock. Во-первых, AgeLock – это новый тип технологий, которую мы называем технологией экспрессии генов. Впервые в истории компания использует технологию экспрессии генов для обнаружения генов, связанных со старением. И эта технология применима не только для кожи. Мы можем использовать тот же подход для разработки биодобавок. Так что это новая технология, созданная на основании результатов исследований, проводившихся в течение 30 лет. AgeLock не была чем-то таким, что мне приснилось прошлой ночью, а днем я пришел в офис и сказал: вот, у нас есть AgeLock. Эту технологию очень трудно скопировать, потому что если кто-то из конкурентов захочет воспроизвести ее, ему придется потратить 30 лет на те же исследования, которые мы уже провели. Работа над AgeLock позволила нам открыть сотни генов, которые мы назвали группой генов молодости, которые контролируют процесс старения. Это не один ген и не 2. Это несколько сотен генов, которые нужно изучать одновременно, что позволит вам в итоге по-настоящему контролировать старение. И мы можем воздействовать на старение, можем влиять на эти группы генов молодости с помощью наших AgeLock продуктов. Мы называем это перезапуском групп генов молодости по образцу молодости. Никто, ни один из наших конкурентов не смог использовать такой AgeLock подход для создания антивозрастных средств. На самом деле, многие из наших конкурентов по-прежнему сосредоточены на удалении внешних признаков старения. Поскольку у нас есть AgeLock, мы вообще больше не думаем о признаках старения. Мы атакуем причину старения на генетическом уровне с помощью наших средств AgeLock. Это просто невероятно. Это революция. Это можно сравнить с запуском первого спутника, который произвели россияне. Это было невероятным технологическим достижением. AgeLock чем-то похоже. Это переворот в мире антивозрастных средств и новый мир, в котором мы будем жить. Теперь позвольте мне показать вам, что мы можем делать с помощью AgeLock. Итак, слева мы видим отпечаток экспрессии генов ткани молодого организма, а именно кожи. В середине отпечаток экспрессии, взятый у стареющего организма. Тот же тип тканей, кожа, различие только в том, что слева кожа молодого организма, а справа старого. И вы видите, что эти отпечатки очень разные. Каждый прямоугольник на этих отпечатках обозначает экспрессию одного гена, и вы видите сотни генов. Зеленый означает низкую экспрессию, красный – высокую. Так что вы видите полосы активности этих генов. А вот отпечаток, который не может получить никто, кроме ученых New Skin. Теперь, когда у нас есть отпечатки, мы можем обрабатывать эти ткани средством AgeLock. Мы берем ткани стареющего организма, обрабатываем их средством AgeLock и снова изучаем отпечаток экспрессии генов этих тканей. И вы видите, что мы можем сделать. Вы видите отпечаток справа. И видите, что он очень похож на отпечаток экспрессии генов молодой кожи.
Они совпадают на 92%. Разница только в том, что отпечаток справа получен у старых тканей, обработанных AgeLock. Если хотите, мы перезапустили гены. Вот что мы можем делать с помощью AgeLock. Подведем итог. Мы можем идентифицировать группу генов молодости, эти несколько сотен генов, и технология, которая позволяет нам их идентифицировать, является эксклюзивной и уникальной. Это наш секрет. А поскольку у нас есть цель, мы можем перезапускать группы генов молодости с помощью средств AgeLock. А если посмотреть на это под разными углами и смешать несколько разных ингредиентов, то мы можем создать идеальное средство AgeLock. Но и Эстера очень похожа на средство AgeLock, потому что она также воздействует на гены, поддерживая уровень эстрогена. Причина, по которой мы смогли создать AgeLock, кроется в наших особенных отношениях и партнерстве с компанией LifeGen Technologies в США. Эта компания начала исследовать гены еще 30 лет назад и обладает колоссальными знаниями, доступ к которым есть только у ученых New Skin. Ни одна другая компания не имеет доступ к этим знаниям, кроме нашей. Они опубликовали множество научных работ по итогам своих исследований в значимых научных журналах по всему миру. Позвольте мне воспользоваться примером оркестра, музыкальной аналогией для объяснения технологии AgeLock. Вспомните, я говорил вам о том, что группы генов молодости состоят из нескольких сотен генов, что старение – это процесс не одного гена. На самом деле, взаимодействие генов подобно симфонии. И если эта симфония не звучит гармонично, инструменты не звучат в согласии друг с другом. Ваш организм стареет. Итак, представьте себе старение в виде симфонии, исполняемой разными инструментами внутри вашего тела. Что же мы можем сделать с нарушением гармонии в звучании нашей симфонии? Некоторые гены сохраняют свою активность, некоторые перестают нормально работать. Вспомните, когда оркестр рассаживается, первое, что делает дирижер, настраивает всех на одну и ту же октаву или гармонию. Поэтому мы точно знаем, что исполнить симфонию может только хорошо настроенный оркестр. То же самое мы делаем с помощью наших средств AgeLock. Приглашаем AgeLock дирижера для исполнения симфонии. Средства AgeLock могут перенастраивать гены инструменты. Наши конкуренты также пытаются использовать генный подход в разработке продукции, но с использованием только одного гена. Говоря на языке музыки, наши конкуренты могут сыграть только концерт, но никак не симфонию. А симфония тела – это симфония сотен генов, которые вы должны одновременно контролировать. И мы можем это делать с помощью AgeLock. Давайте продолжим развивать эту аналогию. С помощью технологии AgeLock мы написали первую симфонию. И этой симфонией является AgeLock Galvanic Spa. Вы все пробовали на себе Galvanic Spa, и я думаю, многие из вас согласятся с тем, что выход этого первого продукта стал доказательством эффективности технологии AgeLock. Мы написали вторую симфонию, в качестве которой выступила система средств AgeLock Transformation. И снова мы подтвердили, что применение технологии AgeLock в средствах для ухода за кожей значительно улучшает эти средства. Теперь мы превратили AgeLock в средство для приема внутрь. И это стало третьей симфонией, обозначенной выпуском продукта, который мы называем Vitality. Когда мы создавали Vitality, который вы теперь принимаете, мы знали, что этот продукт исключительно эффективен и полезен для поддержки физической выносливости, остроты мышления и сохранения сексуального здоровья. А все эти три составляющие жизненных сил требуют оптимального количества энергии в организме. И этого уровня можно достичь с помощью Vitality. А вот результаты клинического исследования, которые говорят о том, что мыслительная функция улучшается на 20% в течение 12 недель при приеме Vitality. Также это исследование показывает, что после приема Vitality испытуемые имели в среднем на 24% больший запас выносливости. Значительное улучшение. Перед тем, как выпустить Vitality, мы протестировали его на мышах. И я хочу показать вам видеозапись двух мышей, одной из группы, получавшей Vitality, и второй из группы мышей, которым не добавляли Vitality. И мы вместе посмотрим, насколько они активны.
надеюсь, вы догадались, какой из мышей давали Vitality, верно? Продажи средств ageLOC в течение последних 6 кварталов составили почти $600 миллионов. На самом деле, продажи средств с ageLOC продолжают бить все рекорды продаж продуктов New Skin. Эти средства побили все рекорды в самый первый момент выхода, и они принесли рекордные результаты по продажам за всю историю продаж продукции New Skin. Теперь мы подошли к 4-й симфонии. О ней будет объявлено на Всемирной конвенции в Солт-Лейк-Сити, и я не могу рассказывать вам много об этих двух новых продуктах. Если вы не приедете, вы упустите захватывающую информацию об этих новых средствах. Но позвольте мне сказать, что первый аккорд 4-й симфонии связан с продуктом, изображенным слева, и это гальваник для тела. Мы выпустим его в октябре вместе с 2 новыми ageLOC средствами, 2 гелями для тела, которые предназначены для использования вместе с гальваником для тела и сохранения гладкости и здоровья вашей кожи. Теперь поговорим о круговороте жизни, потому что это очень важная концепция, о которой вы должны помнить, так как она дает перспективное видение продукции New Skin и Pharmanex. Она поможет вам понять, почему New Skin выпускает именно такие продукты. Наши ученые обнаружили, что старение связано с 5 факторами. Первым фактором является окислительный стресс, второй связан с воздействием внешней среды и загрязнением, третий относится к клеткам и их функционированию, четвертый заключается в ожирении и лишнем весе, потому что чем больше у вас лишнего веса, тем быстрее вы стареете, а пятый – это гормональный дисбаланс, связанный со снижением уровня гормонов в организме. У женщин снижение выработки эстрогена приводит к старению. У мужчин этот же процесс вызывает падение уровня тестостерона. Все эти 5 факторов связаны с неправильно работающими генами. Мы можем контролировать старение. Уже сейчас мы контролируем окислительный стресс благодаря LifePak, и вы все можете подтвердить его эффективность с помощью биофотонного сканера. Следующим шагом является SOC-G3, который также помогает бороться с окислительным стрессом. А скоро на втором этапе мы создадим LifePak с ageLOC. Второй фактор связан с внешним видом, молодостью и здоровьем кожи. У вас есть как минимум 3 средства, которые вам помогут. Система средств ageLOC Transformation, гальваник для лица, гальваник для тела. Но на самом деле я хочу отвлечься от этих 3 продуктов и напомнить, что вам также поможет сыворотка True Face Essence, и у вас есть система 180. Все эти средства для кожи, созданные нами, остаются вашей надежной защитой, вашим щитом против вредного воздействия окружающей среды. А теперь, с появлением Vitality, мы можем помочь вам сохранить энергичность, свойственную молодости. А вскоре после запуска продукта под названием R-Square мы продлим оптимальное здоровье на клеточном уровне. В США у нас есть система контроля веса под названием MyVictory, но сейчас, благодаря нашему последнему открытию, мы сосредоточились на ожирении. Мы используем эти знания для создания общей системы контроля веса в будущем. Я ничего не скажу вам, потому что мы, как ученые, сами очень волнуемся, ведь потребуется некоторое время для создания системы контроля веса, приемлемой для всего мира. И, наконец, 5-й фактор. У вас есть эстера, которая может контролировать гормональный дисбаланс у женщин. И снова наши ученые принялись за работу над следующим продуктом, который поможет поддержать и сохранить баланс гормонов и у мужчин, и у женщин. Так что если вы возьмете эту концепцию круговорота на вооружение и откроете каталог нашей продукции, вы легко сможете распределить продукты по соответствующим категориям. Теперь вы точно видите, почему мы называем нашу компанию мировым лидером антивозрастной индустрии. Мы единственная компания, которая может предложить комплексный подход к антивозрастным изменениям кожи и всего организма. Я написал книгу, потому что наука о генах и экспрессии генов достаточно сложна для восприятия. Эта книга вышла в США на прошлой неделе, и скоро она будет переведена на русский язык, так что вы все сможете разобраться в том, что же такое ageLOC, и сможете использовать эту книгу для развития своей структуры. Итак, краткое резюме. Технология ageLOC беспрецедентна. Нигде больше в мире вы не найдете такую технологию. Ее нельзя скопировать или воспроизвести, потому что в ее основе лежат 30 лет антивозрастных исследований, потребовавшихся для ее создания. Эта технология эксклюзивна и доступна только в New Skin. Если вы не в New Skin, вы не сможете предложить средства с этой технологией вашим клиентам. И именно поэтому средства ageLOC являются такой мощной поддержкой, таким эффективным инструментом построения вашего бизнеса. Продукты могут меняться, они могут становиться лучше и лучше. И именно поэтому вы сидите в этом зале и пришли на это мероприятие.
Что касается будущего ageLOC, я бы сравнил его с русскими матрешками. Каждый раз, когда вы открываете матрешку, увидите внутри еще одну. Я использовал аналогии с первой, второй, третьей симфонией для описания нашей продукции. Но кажется, этот пример больше подходит для объяснения ageLOC. Каждый раз, когда наши ученые пристально изучают что-то в этой технологии, они находят нечто новое. И это нечто новое приводит к созданию новых продуктов. Я надеюсь, эта аналогия помогла вам, и вы будете помнить о том, что ваши возможности с New Skin никогда не устаревают. Они будут постоянно обновляться, так как вы остаетесь партнерами New Skin. Спасибо. Добро пожаловать в New Skin. Вы спросите, кто мы? Позвольте представиться. New Skin – международная компания, работающая в области производства и продаж косметических средств и продуктов для здоровья и красоты. Мы хотим создать крупнейшую в мире платформу возможностей, давая целеустремленным предпринимателям возможность вести бизнес со всемирно известным брендом и продуктами, которые удостоены многих наград, а также прекрасной обучающей культурой. Мы хотим дать шанс и возможность получать дополнительный доход тем, кто хочет его иметь. Мы хотим быть силой во благо во всем мире. Высокие цели, но мы стремимся их достичь. На сегодняшний день более 1,6 миллионов клиентов пользуются нашими инновационными продуктами по всему миру. Мы работаем в 50 странах. У нас более 200 зданий по всему миру. И да, акции New Skin котируются на Нью-Йоркской фондовой бирже. Если вы чувствуете, что вам близко наше видение и то, кем мы являемся, тогда, возможно, New Skin — именно та возможность, благодаря которой вы тоже можете расти.